Яка розпочинає цикл заходів з нагоди відзначення Дня Європи в Україні? Цьогоріч заходи у нас з присмаком гіркої втрати за відстоювання втраченої надії українців про входження до Європейського Союзу. Бажання втілити довгождану мрію про покращення життя 30 листопада 2013 року. На світанку влада руками і кийками спецпідрозділу Беркут зробила все. Аби, аби мобілізувати тих, хто втратив віру, хто мав сумніви і просто був байдужим, київський Євромайдан залили кров'ю. Ранок настав уже зовсім в іншій країні, бо ніч змінила Україну. Дозвольте урочисту церемонію відкриття меморіальної композиції героїв пам'яті героїв Євромайдану. До слова запрошивается голова Дарницкой районной в месте Державной администрации Геннадий Львович Сенцов. Сегодняшнее мероприятие, мероприятием на самом деле просто хотелось напомнить всем, с чего все начиналось. А начиналось на самом деле все с того, что 30 ноября на Евромайдан вышли студенты. Уже потом... Погибло 106 человек. На самом деле это только официальные данные о тех, кто э, не вернулся с Евромайдана. Мне очень хотелось, чтобы эта небольшая композиция напоминала об этих людях. Напоминала о том, что... Они положили свои жизни за то, что на самом деле мы можем спокойно и свободно говорить, кто хочет на украинском, кто хочет на русском языке здесь у нас в Украине. Мне очень жалко, на самом деле, что ребята 106 человек не смогли вернуться с Евромайдана. Мне очень хочется, чтобы эта композиция напоминала каждому чиновнику, который работает сейчас в этой администрации которая будет работать в этой администрации, напоминала о том, что Нет, на самом деле украинский ко... народ э, терпит Нет, очень долго, подойди, но рано или поздно может подняться и смести любую власть, которая есть и будет. Вот э, каждый, кто проходит э, по этой площади, должен вспоминать об этих событиях. На самом деле, навряд ли кто-то, когда шел на Майдан, Ночевал там, думал о том, что может быть э, такое, что все это приведет реально к гражданской войне. Реально к тому, что там на э, границах Украины будут стоять войска агрессора. Я на самом деле по национальности русский и всегда гордился и горжусь этим. Совсем недавно э, моя семилетняя дочка подошла ко мне и сказала, пап, а это правда, что ты россиянин? И в ее глазах, на самом деле, я видел такую вот грусть, что как же ж так, ее папа тот самый россиянин, из тех русских, которые напали на нашу страну. Я долго ей доказывал, рассказывал о том, что я русский по национальности, но патриот своей страны, патриот своего города, патриот своего района. О тех событиях, которые происходят сейчас. На мой взгляд, очень сильно сказано в одном стихотворении. Я его нашел в интернете. Я не знаю, кто автор этого стихотворения. Но очень много здесь сказано на самом деле про меня. И мне вот периодически, когда я его читаю, хочется, чтобы это услышали очень многие. Не совсем биографично, но тем не менее, мне кажется, что эти слова о многих русских, которые живут в Украине, о многих жителях Украины, которые хотят в Европу, хотят, чтобы те ценности, которые есть там, были перенесены на нашу землю. Мой дед в 45-м дошел до Берлина. Отец мой из Донбасса и русская мать. Рожден я в Союзе. И вдруг Украина. И нужно учиться ее понимать. Все было другим, потому интересно. Мне слог и порядок здесь был незнаком. Слова изучал я по сказкам и песням. И мова мне стала вторым языком. Поля колосились и житом, и рожью. Над ними, как прапор, цвела синева. Мне пели Полтава, Донецк, Запорожье. И Львов, и Хмельницкий дарили слова. Хохлы с москалями тут жили едино. Такой нам порядок был Господом там. И стало однажды что в смуты годыну мы против бандита пошли на Майдан. Мы жгли и ломали, а после чинили. Мы стали с колен подниматься как раз, но вдруг нас и предали, и очернили. Назвали фашисты фашистами нас. И взяв эту ложь оправданием странным, Россия, мой корень, опора и дух, не дав зарастить нам кровавые раны, предательски в спину ударила вдруг кусок отрывая, без анестезии. И вот, презирая изменников рать, я русский по крови, я против России, что хочет краину мою разорвать. Меня называют фашистом с экрана, и я за Россию быть должен. Скажи, я против не русских, но против тирана, речи его сладких и мерзостной лжи. За то, что хотели свободы и правды, мы стали врагами России. Но вот Надеюсь, теперь вы действительно рады. Я Руса Бандера, мутант-патриот. Зашлите нам клоунов новую стаю. Оправдывать нужно кровавый навет. Я 23 года по-русски читаю. И только спасибо я слышал в ответ. Но вам-то виднее, что русские вопали, Что пушки на сборнике ждут на костре. Вот только не мы на Россию напали. Россия свинью подложила сестре. Но каждый из тех, кто заваривал кашу, Скорей закатайте обратно губу и вон с Украины. А вежливость вашу засуньте себе вместе с газом в трубу. Ах, карлик, ты думал, получишь на блюдце казачий наш край в этой подлой борьбе? Но русские, русские, знай, не сдаются. И мы не сдадим Украину тебе. Слава Украине! До слова запрошується представник громадського формування з охорони громадського порядку нагляду Дарницькому районі міста Києва Юлія Рябова. Усім присутнім доброго дня! Дякую за те, що ви зібралися тут для вшанування пам'яті наших героїв. І, в принципі, єдине, що б я хотіла сказати особисто від себе від цього формування, це те, що ми повинні пам'ятати. Що ні, в ніякому разі слова не повинні залишатися словами, і все, що сказано від наших чиновників, від скажімо так верхів нашої влади, вони повинні бути або дієвими, або не сказаними. Євромайдану. Тут була споруджена, споруджена за ідеєю Геннадія Львовича Сенцова, а також за безпосередньої підтримки учасників Євромайдану, автомайдану. Це Олександра Чубая, це Олега Браславського і Олексія також. представників нашого Євромайдану відкрити композицію, меморіальну композицію в пам'яті героїв Євромайдану. Китити меморіальну композицію пам'яті героїв Євромайдану ми запросили настоятеля церкви імені Петра і Павла, отця Григорія. Воскресі Воскресів мертви, смерті, смерть подолав, і тим, що роба життя дарував. Христос воскресі смертви. Мерці, смерть подолав. Водується свящини, прим'яться і сина, і святому духа мій. Голяйся, свячеся, пам'ять на все поводується священи.

Шановні друзі, це перша меморіальна композиція, яка збудована на території України і присячна пам'яті героїв Євромайдану. Вони померли за свободу. Вони померли за Україну. Вони померли за нас. Вічна пам'ять героїв загинув у бою за свободу. Ми ніколи не забудемо вас. Герої не вмирають. Слава Украине!